Шален влог, как у вас дела? Как видите, я выехал покататься. Сейчас я нахожусь под трассой номер 4. Вот это вот наверху она шумит. И то, что я в принципе искал, это вот это. Водоем. Друзья, это река. Вот, это, я так понимаю, истоки, ну уже не совсем истоки, но это уже не Яркон, но это рукав из Яркона, один из. Вокруг, ну не знаю, природой это назвать сложно, скорее сады, заброшенные сады, не заброшенные сады. Вот там вот видите нормальный сад, там лимончики растут. Вот тут что-то более заброшенное, тут камыши. Скажем так, для велосипедистов оставлены вот такие вот дороги, то бишь там, где машины ездить не хотят. Мне интересно, есть ли здесь рыба. Я вижу там вон разводы даже какие-то. Скоро будет темнеть, а я забрался довольно-таки далеко, кстати. И я голоден. А вот это вот уже трасса номер 5. Вон вдалеке пирамиды новых захоронений еврейских. Вот, смотрите. Вот эти вот железобетонные конструкции, это новое кладбище. Хоронят прямо в здании. Наконец-то погода нормальная, чтобы поездить. Петах-Тиква. Петах-Тиква, я так думаю, хотя это может быть уже нет. Рамат-Ган. Вдоль Жаботинский, Абу-Элель, там сейчас строится много. Солнце. Фу ты! Я думал здесь перейти, потому что через речку, потому что на карте так было показано, что здесь можно пересечь ее и поехать в ту сторону. Там какое-то озерцо, я всегда хотел на него попасть. Ну вот что у нас на пути. Видите, даже небольшой водопадик. Офигеть. Это учитывая, что дождей еще не было даже нормальных. Но перейти-то можно, но я не пойду туда. Это ж как-то не по-еврейски будет. Не, как раз давайте так, по-еврейски по воде ходить. Блин, я думал мостик какой-то есть. Причем, что вот там довольно-таки большой разлив этой речки. Мне реально интересно, что здесь с рыбой. Так, мостик я таки нашел, вот он. Нормальный такой, бетонный, хороший. Проезжал, сейчас стояла машина, мужики такие что-то ловили. По-моему, на донку. Вот сад грейпфрутов, видите? Огромные, зелененькие. Зелененькие, хорошие. Фу, так, у нас уже идет... Я уже запарился сколько? Наверное, катаюсь уже часа полтора, может быть 2. Залез вообще туда, куда не ожидал. И, честно говоря, полез туда, где мой велик, ну, не проходил просто. Куча песка. Вот, ребята на широких колесах прямо прочесывают. А я телепаюсь там, не знаю, какую-то часть пути приходилось слазить и идти пешком просто. Вот сейчас выехал опять на твердую поверхность. И, честно говоря, я наворачиваю такой огромный круг, что я все-таки ожидал, что он будет поменьше, и я бы уже хотел бы ехать домой. Вот, но я пытаюсь всю сторону дома ехать. У нас очередная куча мусора перед нами. Ну, то есть, вы понимаете, да, на самом деле катаемся между кучами мусора. Они как фишечки стоят такие, а мы между ними круги нарезаем. Смотрите, это же цапли. Цапли и трактор. Трактор что-то тракторит, а цапли, видимо, за ним ходят, вон, пасут его и вытаскивают что-то. За рулем тайландец. И это логично, потому что... Ну, или китаец, ну, по-моему, тайландец. Потому что сегодня пятница. И только таиландцы могут в пятницу вечером работать. А их еще пускать не хотят. Так, вышел к трассе. Опять к пятерке. Хотя Google меня вел на 40-ку, чтобы выехать. Но мне кажется, здесь я уже знаю. Поеду по наитию. По крайней мере, все равно в сторону дома. На часах уже 18:10. Честно, не знаю, у меня ощущение, что я 10 часов уже катаюсь. Опа! Я поставил камеру между спиц велосипеда. Блин, нифига не держится. Попробую сделать привал и покушать грейпфрутик, который не сорвал. Нашел, который валялся. Грязненький, конечно, а что делать? Я, честно говоря, только завтракал. Чистится плохо. Я помню, когда я такие подбирал, они были хорошие, вкусные. Там просто на дереве все зеленые вообще, а этот был желтый, хоть и маленький. Что ж только они стоят у нас столько, если растут прям вот тут без заборов даже. Прям
в нескольких километрах от рынка, где их продают. Ну, давайте попробуем. Кислый. Немножко сладковатый, но в основном кислый. И шкурка толстая. Нормальный, короче. Не вау, но грейпфрут. Как только природа, так скажем, поля природные соприкасаются чуть-чуть с трассой, с дорогой, то сразу куча мусора вокруг. Выброшенная мебель, я сейчас проехал. Вот тут все у обочины, все это грязное, выброшено, вон куча мусора. Вот эта вся канава там тоже в мусоре. Все это выброшено целенаправленно. Хотя камеры поставлены, везде наблюдение какое-то. Что охраняют, непонятно. Куча мусора охраняют, наверное. Фух. Все, доехал. Так, 18,5 километров мне показывает, но нужно справедливости ради в свою сторону. Я отъехал на километров, наверное, 3-5 и случайно перегрузил телефон, поэтому записывала оно уже потом у меня. Так что больше 20 км сегодня. Самое главное, нужно в Страву записать обязательно свой результат, иначе зачем же ты столько гонял? Гонял — это громкое название для того, что я сегодня делал. Так, велосипед. Описание. Фотографию сейчас ставлю. Воспринимаемое усилие. Каковы ваши ощущения от физической активности? Низкая сложность, среднее, максимальные усилия. Есть что-то побольше, чем максимальное? Давайте. Чуть не обосрался. Есть такое у нас? Давайте поставлю на высокая сложность. Или я не знаю. Ладно, все. Так, мы чешем умку второй раз. Алена хочет, чтобы это сделал я. Я умку не могу так сильно нажимать этой штукой. Вот она уже уходит. Она спала на этой картонке, поэтому принес ее сразу с картонкой. Давай ты немножко посидишь у меня. Давай. О, молодец какая, молодец. Чтобы Алена от нас отстала, давай. Чтобы она не придиралась к твоей шерсти. Мне кажется, что когда сильно нажимаешь вот этим, то оно ей больно. Поэтому она, пока чешешь гладь... Было больно, она бы мяукала, а так ей не больно. Ну, мяукает, и неприятно. Она сваливает, вот, смотри. Мяу. Посидишь еще? Тебе, конечно. От меня бы уже драпануло. А у тебя он сидит, даже держать не надо. Вот, смотри, видишь, она поворачивается с вопросом, что ты делаешь? Причем именно сзади ей нравится меньше. Там, где больше всего шерсть. Может, когда мы чешем, у нее дергается из шерсти, как волосики дергаются, и ей неприятно. Ну, смотри, подчесали немножко, да? Может, так потихонечку привыкнет. Чеши еще. Не, ну все пока.
Так по чундрику, мне кажется, нормально, нет? Спасибо, что досмотрели. Пока.